Всем привет, ребята! Вы на канале For What to Play. Сегодня мы будем играть в хоррор-игру Глаз ужаса. В общем, я думаю, что многие эту игру знают, и мы будем играть на новичке. У меня 318 монет, я чуть-чуть убавила, потому что слишком громко было. Вот, выбираю режим новичок, буду играть с Крейси. Вот, и я хотела поставить тыковку там свою. Вот, сейчас я посмотрю тут, там я купила тыкву. На Хэллоуин, которая была. Вот, я хотела бы ее поставить в игру, чтобы ее можно было искать. Вот она. Вот. И, в принципе, я считаю, что эта игра классная, но многие боятся. Уже все привело, для тебя ты можешь забрать все ценное, у меня есть ключ от входной двери, что-нибудь еще. В принципе, обычный диалог и вот реклама. Сейчас я вам ее перелистну, чтобы вам не ждать. В общем, ребятки, я перелистнула, и нам нужно нажать «Продолжить». Вот здесь суть игры, чтобы собрать мешков, 8 мешков, и нужно собирать глаза, чтобы знать, где Крейси, чтобы избежать встречи с ней. Также нужно найти мешки и найти выход потом. Я знаю, где выход, поэтому для меня это будет несложно, поэтому давайте, поехали. Напишите в комментариях, кто уже играл в эту игру. Мне, конечно, сложно будет управлять, сейчас я чуть-чуть повышу чувствительность, вот, потому что мне так неудобно с такой маленькой чувствительностью играть, не очень удобно, потому что, в принципе, не очень удобно даже поворачиваться, там, что делать. Вот, мне сестра отправила видео какое-то, не знаю, что значит. В общем, тут может быть глаз, но тут его нет, а здесь может быть мешок, но вот здесь его нет. Вот, также идем в другую комнату, здесь глаз на стене. Так, глаз ты можешь всегда увидеть. Вы можете, вот, и в принципе, да. Так, давайте сейчас ответим сестре на сообщение. Так, я видео снимаю, я снимаю, погоди, напишу. Так, в общем-то, все. И нажимаем «Продолжить», собрали мешочек. На новичке очень легко играть, тем более всего 8 мешков. И тут они почти везде, так что можно только в 2 комнатах на 2-м этаже собрать только 6 мешков целых. В принципе, это несложно. Я думаю, здесь будет мешок, но здесь его нету. Так, вот сюда написала. В общем, ребятки, сейчас подождем. Я боюсь идти, давайте посмотрим сейчас, где Крейси находится. Так, она в подвале, так что можно идти. Можно идти, собирать глаз. Кстати, в этих коробочках иногда лежат, иногда лежат мешки. Вот еще один глаз. Я же говорю, на новичке легко играть, потому что тут много всего, и можно за 5 секунд собрать несколько мешков. Как за 5 секунд? За 2 минуты можно собрать множество мешков на новичке, а их тут всего надо 8 собрать. Так, она уже подходит тут. Так что давайте подождем пока. Вот сейчас вы увидите, как начинает глючить техника, начинает трястись все, как только она приходит. Вот, но это очень стрёмно. Вот, видите, телек мигает и глючит, и какой-то непонятный круг показывает. Вот, можно нам в любой момент посмотреть, где она сейчас бродит там. Простите. Так, и в принципе, сейчас посмотрим, где она. Так, она на 1-м этаже сейчас, вот, то есть она прямо возле меня там ходит, и если я выйду, она меня сразу же поймает. И мы должны стоять вот так, отвернувшись, чтобы она не почувствовала. Так, иначе она чувствует и приходит, не уходит только. Так она уже собирается в подвал идти. Вот. И вообще, я считаю, что ничего сложного в этой игре нет, и мне уже как-то привычно. Я в нее немного играла. Вообще, когда я ее только скачала, я вообще долго в нее играла, много, каждый день. Вот, но каждый день боялась, каждый день портила себе психику, а теперь зато я не боюсь и играю спокойненько. Вот. И сейчас вот как раз выход был, что игра глючит. Не знаю почему, но она стала глючить. Вот. Сейчас вот вроде перестала, нормально. Так вот, 2 мешочка тут. И уже 8 мешков. Вот комната с принтером, сейчас нажмем на принтер, и он распечатает нам глаз. Вот, чтобы можно было посмотреть. Также там мешок, и вот.
Блин, телефон звонит. Ну, ладно, в общем, ребят, нам это ничего не говорит. Так, она на первом этаже, прямо возле выхода. Так что еще пока постоим, пойдем в ванну. Вот, здесь тоже куча мешков, один глаз. И вообще, вот следующая комната. Тут тоже много мешков бывает всегда. Вот здесь тоже 100%. Да. Вот. Ну и тут по два иногда стоит. Кстати, пластинку можно включить, но я включать не буду, иначе крыса сюда грызет. Кстати, где мышки бегают, вот если напротив вас мышка пробежала, то это значит, что крыса сейчас придет. Потому что она за собой мышек таскает. Вот, поэтому я всегда убегаю, когда мышка передо мной пробегает. Это так смешно звучит, я согласна, но это правда. Вот, и видите, теперь там не написано, сколько мешков нам надо собрать. Написано, найдите выход и убегите. Вот, и мне кажется, что... Я не знаю, кто эту игру создал, американцы или кто, россияне, я не знаю. Можете мне написать в комментариях, пожалуйста? Так она уже в подвале, можно идти, конечно. Мы только бы сейчас играли, заключим. Вот мышка пробежала. В общем, ребятки, я решила поиграть на кошмаре, так что на кошмаре уже нужно собирать 30 мешков. Вот, но и это посложнее, она там просто, не знаю, носится, не ходит, она даже не ходит, а летает. Вот, и просто страшно там, наверное. Но мы пока собрали 2 мешка из 30. Вот, идем в следующую комнату. Тут глаз собираем, мешок со стула. Ну вот, 3 из 34. Ну, вы понимаете, что нам еще 26 мешков надо собрать. Вот. И вообще, это не очень страшно. Вот, она нас сейчас поймает. Видите, какая она страшная. Вот, ну, в общем-то, мы собрали всего 2 монетки. Так что, в общем, всем пока, ребятки, и до встречи в следующих роликах. Если вы хотите, чтобы я сняла летсплей на Sims Free Play, то пишите об этом в комментариях. Наверное, следующий летсплей об этом и будет. Так что, всем пока и до встречи в следующих видео.